Не слушай, <свист> давай. Девочка к вам приезжала, звонила на Санин номер, правильно? А, все, ну теперь понял, конечно. И на мой звонила, и на Санин. Вот. Да, что там? На какой твой она звонила? подожди. На какой твой она звонила? У нее на номер твоего. Куда <свист> она с Ну, мы же а? с ней созванивались возле метро, встречались, по-моему. Блядь, а ты с каким, а ты с какого телефона с ней Слушай, я не я не помню, но я помню точно, что я с ней созванивался. Вспомни, это важно, девочку взяли. Поэтому это важно, вспомни какие телефоны. А, ну chinese. просто давай да? вспомним вместе, потому что я э, помню, как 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 blends, мы вообще как мы с ней вообще? Это ж я ей передавал в основном все. Алло. ISIL. Ну а что? Ну сами еще в душе до сих пор. Вот. Ну, я примерно сейчас посмотрел. Я звонил с этого телефона, потому что у меня есть там 0.63 номер. Я с ней созвонился, видимо, с этого телефона. С этого телефона, да, звонил? Да. Ну ладно, если с этого значит, хорошо. Ну, да. Симку замени тогда просто сегодня. Ну да, да, да. Да я так и сделаю, сейчас пойду куплю. Uh, да, тем более на ней все равно деньги нового, закончились да. на счету. Uh, а, а вот Саня, ну, Саня будешь... созванивался со, не ну только со своего мог созванивать, больше может ни к слова. Uh, Что там uh, так, там произошло хуево вообще, да? Uh, ну ее конкретно взяли. Ее конкретно взяли, там походу там кто-то слил всех, знаю, короче, там какая-то да, Она какая была с другой девочкой какой-то на встрече. Это левая девочка. Вы, где вы? Она была с другой девочкой с вами, когда встречалась? Короче, я с ней встречался на метро Шулявская. Вот. Ага. То есть мы с ней созвонились, что она там будет там на какое-то определенное время. Я опоздал там на полчаса, короче. Вот. Ну, в итоге, ага. короче, я приехал, передал ей все. Я понял. Вот. И она там была с девочкой. Вот тут Саня подошел как раз. Но она же не знаю. А, и, и Саня подошел, да? Саня, слышишь? Нет, нет, нет он, он не подошел. Он сейчас к нам подошел. Не Помнишь жирная баба, которую я... мы отдавали, короче? Я... Ты с ней созванивался? Вы как? имя не называли свое, да? И... Я... Они называли имена ничего, да? Уж я не, ну, блин, я как-то это ж давно было, хер знает когда, я не помню. Ну я понял, ладно. Это было какого ладно, числа как... вообще? Да вот несколько дней назад. Ладно, это самое. Тогда ты сейчас симку займи, дай Саню сейчас. сейчас. Так, там, в принципе, ничего страшного, думаю, не будет. Надеюсь, что ничего страшного не будет. Ситуация какая-то В Вдруг я ей затупил из -за своего позвонил основного номера. Я не помню. Алло. А, да, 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 ты звонил? Да, звонил. Я там новость просто прочитал. Интересно очень. На Украинете в разделе Харьков написано самое новое. Что в Харькове задержали СБУ задержала какого-то гражданина К, который в апреле прошлого года в Симферополе был завербован э, грушниками, ФСБшниками для ведения взрывной деятельности в Харькове. Я понял. Ну, хорошо. Нет, у меня там, там у меня потерь нет. Я понял. Ну, короче, выехала вчера утром в 5 утра на Славянск, именно на Славянск, 5 машин, соответственно, сколько там, 25 человек, это так. Они реально, куча у них было стволов, реально, я их сам видел. А кто это, кто такие? Ну, типа, как бы, просто ебанутые майдановцы. Ну, не только майдановцы, просто не майдановцы, даже киевляне. На Майдане не были особо, то есть они так бывали периодически, когда самые жаркие были моменты. Вот так, просто ебанутые, короче. А откуда у них столы? Покупали, при нас покупали там. Я видел. Покупали? Ну покупали там, но у нас купить особо не было. Ну короче, в общем они смогли, я видел. А у них есть. Так... Ну у них именно такие, да? То есть там конкретные? А... Ну конкретно конкретно вот два поэма я видел у них. Именно боевых. А это кто Что-то посерьезнее там есть у них? Ну посерьезнее, я так понял, что тоже есть. Вот, они выехали, получается, вчера в 5 утра, но у меня не получалось до вечера тебе никак сказать. Я написал бы, может, ты получил. Там, получается, одна э, машина Т4. Кстати, у меня села мобила, просто я не помню, я записал марки. В общем, там пять э, 5 машин, все с киевскими номерами. Э, По-моему, Mazda э, должна быть, должна быть Т4, и остальные я не знаю какие. Ну, там, одна из них белая. Вот. Ну, Пока ну, такая ну, информация. Но они на Славянск да? Что еще раз? Это а, Т4 это микроавтобус, правильно? А хер его знает. Видимо, да. который. Ну, как те, ну, у, он, у он, он, этого он, самого медведя были так. вот такие, да? Ну, видимо, да. Я сам машину видел, я только одну из них видел, по -моему, белую, по-моему, Ауди белая, что-то такое. Ну, я понял. А там контакт а, есть у тебя вот это сам с этими ребятами. А у меня учили. есть че контакт с человеком, у <связывающих> которого есть с ними контакт. Напрямую <связывающих> так, в принципе, нет. Ну, вот интересно, конечно, по понять, что да, это. Интересно, по их надо за... принимать сразу на подъезде было, но я думаю, что они уже подъехали. Смотреть, да, там да. они сильно не прав, и не присылают. Не, там, ну все, все равно, чтобы попросили. знать им наш.